День добрый, мои дорогие. Ну что, ПВО в Украине закончилось, и процент сбития составляет максимум 25%. Небо над Украиной открытое. Гера не бьют по суммам прямой наводки. Это раз. В Украине началась масштабная и последняя распродажа остатков госсобственности. У выехавших депутатов паника. Они отменяют отпуска потому что им срочно приказ поступил возвращаться на родину. И я так и скажу, друзья мои, многие возвращаться они не, не собираются. Европа заморозила очередной транш и сказала, что денег пока не дадут. Чем занимается Киев? Индифицирует всех участников картонного Майдана, дабы наказать. Все вы знаете, дорогие мои, что порт Одессы подарили американцам. Да-да, именно подарили, даже не продали и не в концессию сдали, а отдали за долги. И вот прямо на наших глазах Украина готовится распродавать остатки госсобственности. Еще не успел новоизбранный министр экономики Александр Соболев, как следует обжиться в кресле, а уже с энтузиазмом анонсирует распродажу последних крупнейших государственных активов. Финальный этап, друзья мои, монетизация суверенитета. Так это называют в моей родине. Взять тот же Одесский порт, друзья мои, но ну я вам рассказывал, я 10 лет там сварщиком пропахал. И до меня, и после меня все президенты и все министры транспорта мечтали об одном. Приватизировать и продать. Но никто не мог, друзья мои. Стратегическое предприятие. Никто не мог, силеный ему. И вот прямо сейчас порт уже отдали, даже не продали, повторюсь. И готовятся распродавать остальное. А что осталось, друзья мои, довольно-таки немного. Так вот готовьтесь, что отдадут. Нафтоказ, Укрэнерго, Энергоатом, Укрзалезница, Леса Украины и все остальное поменьше. Именно то, что еще не успели пока довести до банкротства. Время нема. У них нема время. Не будут они уже до конца доводить до того банкротства, продадут вот так, с молотка, за одну пятидесятую цены. Причем, друзья мои, Одесский порт отдали якобы за якобы долги 98 миллионов долларов. Я вот недавно так задумался, официальных цифр этого порта нету, но я так задумался, друзья мои, он стоит миллиардов 20 долларов. Я вам повторюсь, он стоит миллиардов 20 долларов. Почему так? Да потому что, друзья мои, элементарно прибыль, вот ту цифру, которую я знаю точно и помню, прибыли, чистой прибыли, который принес этот порт, в 2011 году чистой прибыли он принес 52 миллиона долларов. И поверьте мне, это был далеко не самый лучший и удачный год. Чистая прибыль 50 миллионов долларов, его сейчас продают за 90. Ну да ладно, друзья мои, Осталь... а возвращаемся к крошкам торта, к крошкам всего того, что осталось, и вот эти крошки сейчас распродают за копейки, а крошки остались. А на момент обретения бесплатной независимости, друзья мои, я устану до ночи перечислять, что у нас было. У нас была мощнейшая промышленность, шахты, Черноморский флот, порты, все на высоте и в большой прибыли. Причем в пятый раз, повторюсь, Россия вместо того, чтобы скинуть на нас баланс этих долгов, по неведомой мне причине приняла все долги Советского Союза на себя. И вот, по-моему, часто в 20-х годах они только доплатили и выплатили. Вы вдумайтесь, как это не по вражески получается? какого фига брать на себя чужие долги, когда можно было, блин, вывести половину заводов от нас, отвести половину кораблей Черноморского флота, позакрывать все базы, вывести все, и долги повешать на нас. Ну, вот как-то так это в нынешние времена именно положено так поступать. Хотя я не прав, друзья мои. В нынешние времена не просто так не положено поступать. Да никто бесплатную независимость никому не дает. Сейчас именно все забирается, раскуркуливается и обезжиривается. Поэтому, повторюсь, бесплатная незалежность моей родине пошла крайне не впрок, а во вред. Потому что бесплатно ничего не ценится. Зачем распродают это все, друзья мои? Да потом так открыто они заявили, потому что так требуют партнеры из Европы и США. А если прямая цитата Соболева, то это требует не только внутренний интерес, сколько рекомендаций под партнеров. США хотят прозрачности, Европейский Союз реформ, АМВФ гарантии возврата кредита. Точка. Короче, одним словом продать все, что есть, пока оно еще есть. Но есть нюанс, друзья мои, Конституция Украины, где строго, настрого в одном из первых пунктов запрещено под любыми предлогами продавать стратегические важные предприятия. Но в 2025, дорогие мои, Конституция уже не актуальна. Да и нынешнее поколение, у которых татуировки три зуба на лбу и Степана с котятами под копчиком, вообще читать такие длинные тексты не умеют. Поэтому Влада, видя и понимая все это, поставила эту несчастную конституцию на паузу. И все права и свободы, которые там были прописаны, в частности, русский язык, как второй государственный, право передвижения, право выбора. И, короче, это все туфта, друзья мои. Цены актуально. Степан цены подписывал. Да, дорогие мои, в Украине много поклонников Степана, І они предлагают отменить вот эти конституції, вот репродукції. І жити по заветам святого Степана. А що же завіщав сам пан Степан, а? Спросите ви? Ну, по-перше, любити котят. По-друге, трипати медведя. По-третє, теж трипати медведя та забирати у нього все. По четверте пишатися. П'яте танцювати гапака. шестое, носить червони-шаровары, а седьмое, мазать салом чуб. Друзья мои, вы спросите, зачем мазать салом чуб? Колобок, ты что, несешь бред? Нет, дорогие мои, его светлейшество, колобок, несет свет. А чуб мада, надо мазать для того, чтобы он был твердый и стоял, как у казака в мультфильме, и был направлен в космос, и ловил оттуда радиосигнал. Перемога и репарации. Потому что Элон Маск отключил старлинг Понимаете? Понимаете, насколько были мудрые заветы Святого Степана? не понимаете, друзья мои, и мне не понять. А знаете почему? Да потому что у нас есть сердце, совесть и душа. И немного адекватности мозга, и понимания исторических процессов, и происходящей реальности. А понять степ степ святого Степана может только те, кто вот этого всего не имеет. Не прочитал ни одной книги и жил в копанке и в мазанке. Почему в копанке? Пути твою ваф. За Степана а потом те большевики наши прятались по лесам тому и копанка понимаете друзья мои о чем вам вещает пан колобок что мы с ними разные но рулят и панують нынче вони. а мы вынуждены терпеть сваливать и молчать ну не все молчат как видите доктор все с вами возвращаемся, дорогие мои, к этой глобальнейшей приватизации. К последнему рывку. Или плювку в лицо моим адекватным землякам. Так вот, самый цинизм ситуации в том, что это все запускается в тот момент, когда страна ослаблена этим конфликтом. Экономика выживает на внешнем донорстве кстати, небольшой анонс, друзья мои. Вы видите все эти мои репортажи тут, да, на этом канале «Колобок из Одессы» больше такие политические мобилизационные процессы. Но это такой второстепенный канал. Вторячок, так сказать. А я же основной канал, друзья мои, «Одесский бродяга». И там тоже через день выходят репортажи-то посерьезнее. Меньше политики, больше актуальных новостей больше про украинцев за рубежом, про мои впечатления от этих всех стран. Так вот, друзья мои, в основные репортажи там про беженцев. И из этих миллионов беженцев, к сожалению, у большого числа из них не получилось адекватно пристроиться. Интегрироваться и адаптироваться не получилось. Но были... Были случаи за эти полтора года, друзья мои, те, у кого шикарно так и получилось. И знаете, на чем они живут? На том же донорстве, о котором я вам сказал минуту назад. Только не приватизационном, а сперма-донорстве. Да, были два козака, которые не постеснялись рассказать свою историю, не скрывали, друзья мои, да, что работать они не захотели, мову учить эту немецкую тоже, начали искать легких путей для легких денег и выяснили, конечно же, что именно украинская прозрачная семечка очень сильно ценится, потому что раньше этот спермарынок занимали албанцы и сирийцы, но у них некачественная семя, желтоватенькая такое, понимаете? А наш украинский живчик самый наикрачий живчик, как и наша солодка пихва, самая наисолодшая в свете, ось так. Поэтому, друзья, мои эти парни рассказали, как они именно пропхнули в этот бизнес. Ну, это такое анонс, друзья мои, да, и один заявил, что у него уже 3300 300 детей, друзья мои, я сейчас это не, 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 шучу, вы можете отмотать на этом канале, либо, на, ну, в описании найдете там, те каналы, найдете именно, называлось оно там доноры, как, там, как живут украинские беженцы, и богатые, и счастливые, и процветают, месяцев пять назад, да, друзья мои, это таки не шутка, они заявили и рассказали, хотя изначально они позвонили мне в личку и говорит, Колобок, типа, мы бы не хотели, ну, нормальная денежная сфера, бабла рубим, капец, какие-то старухи возят нас в Испанию на оплодотворение, кормят белком и протеином, дабы наша семечка и живчик. Живчик, друзья мои, это не сладкий напиток, который производит фирма Оболонь в Украине. Живчик, все пили этот живчик. Ну, так оно и есть. Но если вы вопьете в Google переводчик слово живчик и попытаетесь перевести его на русский язык, то официально сейчас вам заявляю, живчик это значит сперматозоид. Вот они хотели поделиться со мной личным способом заработка легких денег. Я сказал, что мне такое неинтересно, я брезгую такими мерзкими, богомерзкими делами. И склонил их на интервью, и вот, друзья мои, кто хочет поржать, можете посмотреть. А теперь, друзья мои, плавно переходим к нашим украинским законодателям, которые приняли очень веселый закон. И когда родину начала стормить, они сдрыснули полным объемом из страны. Все 400, кстати, раньше было 450, сейчас осталось 400, потому что многие уже сидят в Лондоне, в Израиле и во многих других странах. Поэтому минус 50 пока. Так вот, они сдрыснули официально на каникулы до конца августа. Переждать бурю. Нахрена нам надо под раздачу где-то попасть в этой страничке. Нахрена. У них уже паспортишки других стран, криптофлешки, недвижка, все дела. Это такое. Именно можно вернуться, можно не возвращаться. Там уже нормально у всех. Поверьте мне. И вот сейчас у них паника, друзья мои. Паника и тотальное разражение, потому что МВФ и Еврокомиссия официально перекрыла последние транши, а без денег, без внешнего донорства, вы понимаете, долго мы не протянем. Как, как хромому припарка или слепому припарка. Я не помню эту поговорку, но вы поняли, что я имею в виду. Они вообще, откровенно говоря, друзья мои, не хотели. Вы, чтобы вы понимали, у меня было интервью, опять же, с депутатом Верховной Рады, который выехал. Много-много он мне чего рассказывал, друзья. Мои. Он бывший депутат, он от Виктора, и он не один, друзья мои, кто с колобком на связи и делится со мной инсайтами. Вот я вам скажу, никто и не хотел голосовать за этот закон, потому что все понимали, но ну, это будет срака. Срака наступила, картоновая срака. Такая срака, друзья мои, что карточный домик начинает рушиться. Но они зачастую, друзья мои, эти все депутатики, не, независимые, они в каких-то фракциях, там есть голова фракции, голова-то голова, получается, дракон. Ну, короче, вы понимаете. Им сказали, приказали, дали денег, дали отпуск, они сдрыснули. И вот сейчас, друзья мои, расклад поменялся. Им кажут ехать назад, вот требует откат у вас тысяч. Они боятся, друзья мои, в прошлом выпуске я вам рассказывал на канале Одесский бродяга» вчера, что 70 депутатов заявили там официально европейским изданием, что они боятся возвращаться. Потому что если они вернут этим органам, органам на ПУСАП, эти полномочия, ну будут мстить, потому что там на каждого такая папка даже далеко не надо ходить. Сам же депутат и Ващенко, и не неважно заявил, что у спецслужб Америки на каждого чиновника, не только депутата, даже на чиновников поменьше, столько компромата, а чиновников, друзья мои, в этой стране 1500, что половину из них можно смело садить на серьезные срока. Вы поняли, что я вам сейчас только что сказал? Да, сказал быстро, но медленно не умею. Я вам немедленный исторец. Я пан-колобок реактивный. Ха-ха! Почему реактивным? Потому что надо все делать быстро. Время нет. Вы сами видите, тучи сгущаются. И тучи это искусственные, кстати, даже тучи, которые над нами. Самолетики пролетели и оставили их след за собой. Ну, Господь с ними, с этими кео-инженерами, сегодня не о них. Сегодня о депутатиках, которых в спешном порядке главы фракции вызывают. Вызывают. Депутатики вынуждены отменять путевки. А путевки там, друзья мои, поверьте, не те, что мы с вами брали за 500 долларов на 14 дней. Там серьезные путевки по 15, по 20 и по 50 тысяч баксов. Так вот, эти депутаты уже выехали из страны и вынуждены отменять отпуска. Большинство слух и депутатов от АПЗЖ, друзья мои, понимают, что их сольют первыми под каток мести антикоррупционных органов. Если власть, власть не сможет гарантировать им безопасность. А она, друзья мои, по всей видимости, уже теряет кое-какие процессы и рычаги. И не сможет, и таки не сможет, потому что ближнее окружение, вы посмотрите, что происходит. Ну а что же наши европейские партнеры кинули, друзья мои. Видели этот фильм? Кинули. Кинули нас. МВФ при... прекратила и заморозила программу финансирования моей родины. А вы же понимаете, это все исключительно на донорских влияниях. Полмесяца не заплати, ну все станет. Все станет и курс будет не 42-46, а 50-100 и выше. Так вот, дорогие мои, МВФ пересмотрела и приморозила программу финансирования моей родины, добавив пункты о независимости НАБУ и наслаждении главы ПЭП, сообщают Форбс и ряд нардемов, в том числе Железняк текущая программа, по которой Украина должна была в самое ближайшее время, дни, получить 4,8 миллиарда евро, досрочно прекращена. В новую войдут строгие обязательства, а также появятся новые пункты с учетом новых украинских реалий. Одним из новых пунктов будет обязательное условие сохранения независимости на и САП, за нарушение которого в любой момент может зависнуть финансирование от МВФ. У меня вопрос к турбопатриотам. Вы до сих пор незалежный. Как вам вот эта новость? Это незалежна новость? Чи потужно? Чи Как ваша пихва? Друзья мои, ну вот же очевидная вещь. Это прямое именно вмешательство в нас. но это именно. Вы понимаете, насколько это далеко от слова суверенитет? Это противоположно ему. Противоположно также слово независимость, незламность и потужность. Это именно унизительный приказ. Где цептера и кастрюль? Где я спрашиваю? Как вам эта новость? фейк? Так это а гроши. Ну именно, друзья мои, ну л, логика тут не работает. Я понимаю, что в той мазанке и копанке не было интернета, очевидно. Но там же ж не было и света, и даже денег на свечу, дабы книгу почитать. Понимаете? Воно сидело там, пердила у кулак, то нюхало. Нюхало, друзья мои, это на полном серьезе. Я вижу таких уникумов в Европе. Воно Д. Я, конечно же, молчу и наблюдаю за родиною моих земляки. Они идут, пердять в кулак и рассуждают, что О, капуста пахнет так, картопля пахнет так, макарошки пахнут так, а свекла очень плохо пахнет. То есть, вы думаете, они жрут какой-то именно бесплатный корм в тех тафелях германских, потом они пердят, и они уже знают, прямо они уже могут предсказать, как оно шло перевариться, в какой пропорции и консистенции, и как оно будет пахнуть. Ну, друзья мои, это какая-то, повторюсь, я не знаю, какая-то высшая инженерия, наверное, Парфюмеры украинские именно. именно. Точно Святой Степан именно. Ой, друзья мои, ладно, едем дальше. Ну, друзья мои, это были не все требования, которые наши верные друзья и равноправные товарищи нам выставили. Это только начало списка. Реформа Бюро экономической безопасности, включая назначение нового главы ведомства. Того, кого скажут они. Это раз. Перезагрузка таможни. Два. Отмену поправок Лазового. Что это такое? Мы не знаем, друзья мои. Никто не знает, кроме правительства. Но это явно то, что вредит нашему государству. Три. Корпоративная реформа государственных предприятий. Это то, что я вам сейчас говорил про, про приватизацию, друзья мои. В частности, они требуют, чтобы на остатках этих предприятий были их члены наблюдательных советов. Ну а теперь, друзья мои, в завершение поговорим. Клубника на, на завершение, вы же знаете правила Колобка. Закончить на позитивной ноте. Так вот, проговорим про тупу. Или про дырку. Или про дырявое небо. Так вот, все западные аналитические центры заметили и вынуждены констатировать, что наше незламное ПВО отражает максимум 20-30% атак. А это значит, что небо над нашей страной открыто в самом начале мега поставок от европейских братьев уровень успешных перехватов превышал 90 процентов а сейчас снизился до 20 30 что свидетельствует не просто о перегрузке а о структурной проблеме и истощении и ограниченности систем пво и такую печальную для моей родины информацию, друзья мои, не Маргарита, скачущая на медведи, донесла до общества, а журнал «Таймс», да, как бы независимый и демократический, когда всегда он топил за нас, а тут он уже настолько все очевидно, что уже вынуждены они даже частицу правды говорить. Но, повторюсь, это даже частица. На самом деле ситуация хуже, намного хуже. Кстати, если есть какие-то 3D-дизайнеры или хорошие художники, Пикассо, в конце концов, свяжитесь с паном Колобком, Uh, идея Маргариты скачущей, скачущей на боевом медведе Мне зашла Я бы хотел это воплотить в реальность Контакты в описании под видео Едем дальше Почему такая системная Катастрофическая ситуация с ПВО и с дырявым небом, друзья мои Ну, во-первых, потому что медведи Нарастили эти все, да, я выкладывал в телеграм-канале в своем, колобок из Одессы, куда приглашаю всех адекватных. Да они выпускают уже тысячу дронов в день, запускают тысячу дронов в день, и и скоро выйдут на две, друзья мои. А а а что у европейских партнеров? У них свои склады истощены, и нам ничего не дают, особенно на фоне последних скандалов. И вот эти все европейские аналитики вынуждены констатировать рост авиационной активности России, особенно дронов и крылатых баллистических ракет. Запасы перехватчиков истощаются, запасы систем перехвата ограничены. Украина не разработала ни одной, друзья мои, значимой ракеты ПВО за годы войны, несмотря на гигантское финансирование и сотни миллионов евро и долларов помощи. Тиды перданками на сегодняшний день поклонники Степана сбивают эти дроны и герани. Одному он даже сбил, блин, истребитель этот Ил-77 или Миг какой-то. Самый современный дед. И ему приехал лично министр какой-то там, министр нашей наизламной в белых кроссовках и вручил медали с жареной картошки. И это я вам сейчас тоже не шутку говорю, а официально. Короче, друзья мои, небо открыто. И что мы видим? Что уже прямой наводка. Они бьют и по Сумам, и по Днепру. И туда уже спокойно залетают дроны. И, и, и опять же, деды сбивают с автоматов из бертанок. Но есть нюанс, друзья мои. Вам в прошлом выпуске про мобилизацию на этом же канале рассказывал, что в стране кинули кличи и отобрали лучших казаков мобильной мобильные группы отражения ПВО. Да, которым пообещали бронь. Но есть нюанс. Народа нет, и их отправили на передок. Поэтому уже даже этого ресурса нет. Избивать некому и нечем. Поэтому и говорю, дырка в небе над нами. И дырка настолько, настолько широкая, что библейская саранча туда, как в телепорт, телепорт залетела. И сейчас, и сейчас, и сейчас. Доедает да, нашу Родину. Ну, а чем занята Влада? Ну, конечно же, друзья, мы увеличением штата ТЦК, полиции и прочих наблюдательных органов, дабы перекрывать именно массово и массово, вы понимаете, именно наказывать. И даже сейчас все силы всех спецслужб брошены на то, не друзья мои, не на отражение, не на ПВО, не-не-не-не, на идентификацию участников картонных вот этих мероприятий. Для чего? Дабы с ними потом свести счеты. Да-да, эти детишки, которые любят фонды и гранды, не раскачают ситуацию, друзья мои, потому что команды сверху нету, раз, но на них уже дана команда «ФАС», это «ФАС». Ну а так, дорогие мои, чтобы вот так это все характеризовать, вот это все принятие вот этого закона скандального и все, что произошло дальше, это была не просто ошибка, друзья мои. Я не знаю, каким словом это называют. Все эти законы принимались тайно, в обход парламентских процедур, без обсуждений, под блокированную трибуну. Это был не просто шаг, а 263 депутата сделали осознанный шаг в сторону авторитарного режима, вот скажем так. Они убр убрали, скажем так, последние ограничения, которые мешали контролировать всю страну. Что тут можно сказать? Остабулы, друзья мои. Ладно, дорогие мои. С вами был пан Колобок. Благодарю вас. Благодарю потому, что если вы досмотрели, друзья мои, значит вам Колобок не противен, а мил. И значит вы выбрали светлую сторону. Благодарю за это. Обнял.